О, привет! Вы на канале Кирилл Шоу, и я, как видите, читаю комиксы. Кирюха, что делаешь? Читаю комиксы. Да? Так быстро? Скорость чтения 100 слов в секунду? Ну да. А у меня еще быстрее скорость чтения. Слушай, может слаймы сделаем? О, давай. Привет! Ребят, а вы знали, что существует очень много разных способов сделать слаймы дома? Ну, по крайней мере, так говорит интернет. И мы с Кириллом нашли 3 способа, как сделать слайм дома, в домашних условиях, используя при этом обычные вещи, которые вокруг нас. Посмотрим, насколько это реально и получится ли это у нас. Да? Или нет. Может быть и не получится, потому что это эксперименты. А эксперименты иногда не получаются. Так, что мы здесь имеем, Кирилл? Давай, рассказывай, что знаешь. Это Сахар. сахар. Я его сам пробовал перед видео. Есть Да? Ну да. У нас тут подрастает, смотри, юный химик. Ей тоже все интересно. Так, дальше что? Это такое? Тазик. Ну да, маленький тазик. Контейнеры. Здесь у нас соль. Здесь у нас обязательно нам потребуется сода для эксперимента. Сода? Сода. Зубная Обычная паста. зубная паста, да, мятная. Шампунь. Это гель для душа. Маленькая ложка. Вилка. Ложка большая. Ну и вот эта вот пружина. Она, кстати, может вот так вот прыгать. А еще нам потребуется телефон для того, чтобы читать рецепты, потому что я их не помню. Их настолько много, что я их не помню. А пока наше юное создание познает мир, мы с Кириллом займемся изготовлением слайма. Да, только его нельзя будет моей сестре давать. Это точно. Такой слайм точно нельзя будет давать. Итак, поехали. Ну что, начинаем слайм номер 1. Да. Первый рецепт. Наливаем в миску одинаковое количество шампуня и геля для душа. Мешаем смесь, чтобы появились пузырьки воздуха. А потом отправляем емкость в холод на 15-20 минут. Да. Затем при перемешивании всыпаем в массу щепотку мелкой соли. И слайм начнет густеть, становиться желеобразным. Да. А чтобы он не прилипал к рукам, нужно будет его поставить на 10 минут в морозильную камеру. Погнали! Погнали. Так, наливаем. Сначала вот это. Ну давай, я налью. Это же синяя. Столько? Да. Вау! Пузырьки полетели. Ладно, а я пока... Ну, где-то примерно столько. Давай, наливай столько же примерно. Хорош. Вау! Так. А теперь нужно перемешивать. На, Кирюха, перемешивай. Чтобы появились пузырьки. О, у нас авария. Вон, видишь, появляются пузырьки уже. Не все равно, какого цвета слайм. Я и так люблю слайм. Да мы знаем, как ты любишь слаймы. Что ж, все залипает, да? Да, особенно полотенца испорченные. Да. И теперь этот образец нужно поместить в холодильник на 15-20 минут. Время 16:15. Что-то мне кажется, может еще побольше надо. Да, чтобы получиться больше всего. Давай вместе. Вау! Я когда делал последний эксперимент, то я смешивал именно все густое. И как получилось? Нет, получилась какая-то фигня. Ну, вот поэтому я говорю, тут, видишь, тут тонкости, тут надо отнести в морозилку, поставить в холодильник. Все, так как это у нас рецепт номер 1, ставим цифру 1. Образец отправляется в холодильник. Ну, это правильно.
уже достаточно постоял в холодильнике. Мгм. И теперь нам нужно всыпать щепотку соли. Как же до тебя добраться? Давай, ты помешивай, а я буду всыпать. Слушайте, это пузо арбуза. Так, давай, все мешай. Хорошенько перемешиваем. И ставим все это дело еще на 10 минут. В морозильную камеру, уже холод посерьезней. Слушай, ну действительно получается вроде какой-то слаймообразная, да, такая тема? Ну да. А можно мне потрогать? Да он же не готов еще. Все, давай хорошенько перемешивай, чтобы соль растворилась. Так, все, способ номер 2. Смотри. Наливаем в миску одинаковый объем шампуня и зубной пасты. Смешиваем все и убираем на холод 30 минут. В качестве... Да. В качестве активатора готовим солевой раствор. Это 1 чайная ложка соли на небольшую чашку воды. И потом нам нужно будет добавить к нашей смеси 2-3 столовые ложки раствора. Ставим миску обратно в холодильник на 1-2 часа. И после этого лизуна можно взять руками, и он не будет к ним прилипать. Пробуем? Мгм. Так, все, вот есть вода, есть шампунь, есть зубная паста. Куда мы будем? Ну, конечно же, в новую мисочку, контейнер. Выдавливай. Все, я выдаю. Давай помогу. Давай. Все, выливай. Ну, вроде примерно, может быть, даже еще чуть-чуть. Так, Теперь перемешивай. да, теперь мешай. Папа, помоги. Ты сам эту кашу заварил. Это ты сам подошел ко мне и сказал: давай, делай слайм. Вот ты, значит, и заварил эту кашу, малыш. Все, почти готово. Но эта каша вообще мне припоминает, знаешь что? Что? Какую-то фигню, которую я делал в последнем эксперименте в ванне. А теперь давай добавлять воды. Нет, добавлять воду надо будет потом. Надо будет сделать солевой раствор. И этот солевой раствор якобы активирует все эти химические процессы. И вот эта вот непонятная жижа, которая больше похожа на кефир, превратится в слайм. А что у нас получится в конце? Все узнают только в конце этого видео. Так что обязательно досмотрите это видео до конца. А если вы еще не подписались, обязательно подпишитесь. Самое время. Потому что это образец номер 2. И он отправляется у нас в холодильник. Так. А пока... Нет, это пока уберем. Нам нужно соль. 1 чайную ложку соли высыпать. Это сода, пока нам не нужна. Она нам потребуется чуть позже. 1 чайная ложка соли высыпаем в воду. Может быть, даже всю? Для того, чтобы получить... Да не, нам еще она потребуется. О, торнадо. Да. Давай в обратную сторону сделаем. Да. Вау! Все, солевой раствор готов. Ждем, когда пройдут 30 минут, мы достанем образец номер 2 и добавим чуть-чуть солевого раствора в него. Так, ну что, эксперименты продолжаются. У нас образец номер 2. Тут не соль нужна, а солевой раствор. Солевой? Солевой раствор, помнишь, который мы сделали? А, ну да. Нужно влить туда. Написано по рецепту 2-3.
Но я думаю, что достаточно будет 2. И потом перемешаем. Давай, перемешивай. Твоя. Не. И потом его обратно в холодильник. Где будет уже посерьезнее холод. Ну да, там целый час он будет стоять в холодильнике. Час или 2. Так, кто у нас там под столом? Кто мешает экспериментам? А? Ну ладно, мне надо. Бумс! Эй! Юные химики, господи. Все, относи. А кстати, Владь, сейчас ем. Хотите? Так, ну чё, смотри, рецепт номер 3. Шампунь и зубную пасту также можно активировать с сахаром и содой. Вот здесь они нам потребуются. Для этого наливаем 1 столовую ложку шампуня и 1 столовую ложку пасты. Насыпаем 3 столовые ложки сахара, размешиваем и ставим все в холод аж на 2 часа. Затем вводим смесь соду или водный содовый раствор. Фу, как бы не запутаться. Ну что, поехали? Вот это? Так, смотри, столовая ложка зубной пасты. Ну где она? А где она? Кто-то ее использовал. Так, давай, я буду держать, а ты будешь выдавливать зубную пасту. Угу. 1 столовая ложка зубной пасты. С горкой будешь делать, что ли? С горой. Да. Все, хорош. Да хорош. А! Я очень хитрый. Так. Теперь наливаем. Шампунь. Помогай, открывай. Давай. Вот сюда. Оставим эту ложку чистой для сахара. А теперь вот этой ложкой ты не успел ее замазать? Нет. Лезь в сахарницу. Да. Кирюха, ты сама аккуратность. Ну, давай. Давай я перемешаю. Это будет образец номер 3. 3. И он отправляется на 2 часа. Холодильник, давай я. А как вам вот этот вот брелок Among Us? Among Us крутой. Так, что, первый образец готов? Ну давай, бери в руки, я тут взял полотенце на случай чего, если вдруг. Что-то, по-моему. Ну что, время доставать экземпляр номер 2. Ну да. Ну смотри, Кирилл. Это вот, собственно, что у нас получилось. И что же у нас получилось? Густой. По-моему, опять ничего. Смотри, какая-то непонятная жижа. Она даже не застыла. Ее даже взять. Я даже не хочу ее брать в руки. Нет, уже. Вот смотри, мы его, кстати говоря, еще не доделали. Нам нужно. Ну, этот, кстати говоря, вот он уже такой вроде как получше. Да? Он погуще. Да. Но он еще не совсем готов, потому что нужно туда добавить соду. Тогда посыпаем содой. Я не знаю, сколько сыпать, столько. Кирилл, как считаешь, столько достаточно соды? Вы все. Все? Угу. Давай помешаем, посмотрим, может быть, этого будет достаточно. Слушай, ну он во какой. Да, этого достаточно. Точно? Думаешь? Ну да. Может, еще бахнем? Давай. Экспериментатор. Давай, посыпай. Все.
Все высыпали. Ну, вот он, кстати говоря, я хочу сказать, что он из всех образцов, это тот, который с сахаром мы делали, он более или менее похож хотя бы по консистенции на Слайм. слайм, да. Я думаю, что если бы мы не переборщили с шампунем, а налили бы его поменьше, сахара, может быть, добавили бы побольше, и, может быть, еще бы соды бы добавили, то у нас бы все получилось, как считаешь? Ну, наверняка так бы точно было. Так, ну что, ребят, мы с вами попробовали 3 рецепта изготовления слайма дома, и мы вам их не рекомендуем. Да. А если вы знаете какие-то эксперименты, Как рецепты, да? да, рецепты, Мгм. как сделать слайм Дома, да, в домашних условиях, правда. Если вы знаете, напишите о них в комментариях. Нам будет очень любопытно, и мы обязательно попробуем это сделать самостоятельно. Да, Кирюха? Ну, а я знаю шикарный рецепт, как сделать слайм дома. Какой? Хочешь, я тебе скажу? Ребята, он реально работает. Это супер рецепт. Записывайте. Идете в магазин, желательно с мамой или с папой. Подходите к витрине со слаймами. Берете один слайм с витрины. Несете его на кассу. Мама или папа его оплачивают. И у вас слайм крутой, супер слайм. Так, только договорились. Без воды, без полотенец, без одежды. Окей? Он все полотенца поиспортил у нас. Не, несколько еще осталось, всего лишь 3. Уа! Вот это слайм. Вау! И в домашних условиях. Да. А, Дай хоть пощупать его. да. Давай растянем. Давай. Мерзость. Фу, как его берешь? Я обычно люблю учиться слайму. Вот так я его беру. Класс. Он такой прикольный. Пум. Знаешь, что можно сделать? Что? Смотри. Ты хотел его надуть? Да. Но не получилось. Но все равно он крутой. Классный. Да, смотри. Он даже он не прилипает к рукам вообще. Да. Он прилипает только к моим рукам чуть-чуть. Ну что, ребята, вам понравилось видео? Надеемся, да. Тебе понравилось самому видео? Ну да. Класс, мне тоже. Не забывайте подписываться, ставить лайки, пишите комментарии и до новых встреч. Пока! Я поставлю. Снимаешь? Да. Я читаю. Так, смотри. Ребята, существует очень много различных... Ложки, вилки. Это что здесь? Только аккуратно. Вау, ты видишь? Ну что, давай добавлять второй абонент. Да.